Так. А давайте поменяем. Прям вот это как снимаю. Еще раз можно? Ладно. Угу, сейчас. Это вторая сторона. Не знаю. Они большой костерок. Ты, блядь, планшетом быстрее, блядь, или большой щепок на. Незабываемый треск камина в нашем исполнении. Не разгорелся, не прогрелся, нужно Да, нам побыстрее. Ну вот, хороший камин получился. Горит отлично. Что Михалыч может сказать по нему? Ла Манш сделали камин. Красивый, полочка красивая. Интеллекционная. Внизу у нас подиум. Вот такая вот у нас полочка дубовая. Вот. Потом стоят для того, чтобы закрывать задвижку. Закрывать и открывать задвижку. После этого это вентиляция. Вот такой скромненький камин. Все. Закончен проект Ла Манш. Камин в стиле лофт.